Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. На оперативній нараді відбувся діалог, в якому міський голова висловив незадоволення роботою комунального підприємства ритуальні послуги. Так, от жалоби, які йдуть на діяльність вашого підприємства, касаються ні більшій частіні стану кладбища. А то, как вы работаете на кладбище, чтобы вы знали. Эти жалобы касаются не выкопанных вовремя могил, не закопанных могил, касаются анальных отношений денежных. Вот чего касаются жалобы, Сергей Павлович. И вы, же никак... И вы лучше знаете меня. Я знаю, как будут частные предприниматели, которые уже не раз докладывал, скорее всего, мимизация. А когда не работают, извините, один считается оформленным, а четыре должно хотя бы носить по обслуживанию. Почему тогда ваш отдел, извините, полкома не проверяет это? Хотя я уже раз пять говорил. Но когда, получают частные предприниматели у нас нарушают закон, это нормально. А как до ЧП, так у нас предзятое отношение, я говорю сразу вам, глаза. Потому что у нас происходит уничтожение предприятия. Причем с вашим участием получается, Владимир Васильевич. Я говорю, оформил один человек, но он выполняет услуги по захоронению, он выполняет услуги по транспортировке, он выполняет же услуги и по обслуживанию. То есть в гроб, есть 4 четыре человека минимум, а он выполняет это все один. Вот это чудеса у нас. А исполком не реагирует, раз десять об этом говорил. А меня ли вырезать вообще не показывают по телевидению, или вообще непонятно, что происходит. И вместо того, чтобы помочь, нас еще больше прессуют. Была создана комиссия депутатская, целью которой была проверка деятельности вашего предприятия. И она закончилась тогда, когда вы отказались вообще предоставлять какие-либо документы. Вот вам письмо, вы получили письмо, вам оно было надано, персональные данные. Вот заявление сотрудников, которые против, чтобы персональные данные передавали. Нарушать закон, в наглую требовать то, что вы не имеете права. Это вообще превышение всех норм, и я не знаю, как еще назвать. И второе, самое что интересное, показали все договора, просто еще не дали копии, да. И то, что вы там ошибку свою же нашли, когда работали там бухгалтером, то вы за собой лучше посмотрите. Понимаете? Вы за пять лет могли бы эту ошибку... Каких пять? Я третий год работаю. Пять лет. Это вы работали пять лет назад там. Ну депутаты, как представители... Ну, как представители... Ваши. Но право, посмотри, хотя так бы... показали все, Владимир Васильевич. Правда, и сказали, по... показали все. Сказали, единственное, если вы хотите, чтобы было все официально, пишите письма. Они так, мы пришли и дайте нам все. Типа. Во-первых, насколько это, извините, беспардонно, как бы там ни было, когда комиссия приходит, о чем то хотя бы должны предупредить, чтобы было руководительное место. Они пришли, пытались сотрудников третировать, угрозы сотрудникам увольнением были. Что это такое? Типа. Это не депутаты были, какая-то банда, извините. Я говорю, как оно все есть. Ну что, Сергей Павлович? Сергей Павлович много чего видел. Но такого бардака я еще не видел. Я написал письмо на Зинчника, по кладбищу, потому. потому Прошу, давайте будем вместе работать. Я согласен, что необходимо наводить порядок на кладбище. Но для этого необходимы деньги, необходимо желание всех сторон, а не только по волшебной палочке, которая вот так должно появиться. Да не могу я это все сам сделать, потому что у меня в тариф это не заложено. Раз. Второе. Вы сами прекрасно знаете, что наш город... В кладбище вот 5 лет. Тогда ни копейки не давалось бюджетных денег. Ни копейки. И все руководители, да, там сделали долги и все. Но они выходили с той, той ситуации, как могли. Конечно, поэтому один руководитель сделал долг там 187 тысяч, то что верхушка Айсберга. Второй сделал больше 100 тысяч. Третий там сделал что-то. Ну, я, допустим, долгом не сделал ни копейки. Там уже нас слышали. Все? Ну, пока все, да. А почему по Прозору с вас попросили сведения? Все дали, кроме вас. Может... Мы дали номер, конечно, через собережение. Мы на ваш клык поведомляем, да, еще КП ритуальных послуг, все видимости, предбачить чинным законодавства, надоев управление житлово коммунального распродажем, житлово-медицинским ради. То есть все данные, то, что вы просите, все есть. Просто возьмите их, да и все. Ну просто надо по 20 раз писать, извините, даже по 20-30 листиков, ну это мелочь, но ну, тем не менее. И все эти дополнительные документы надаются для проверки из -за начина законодавства, если вони не супречат законодательство. Вот у нас, допустим, пришла комиссия Зинченко, которая была даже Малецкая на Аркаде. Они требовали, чтобы мы дали им договора, все копии и так далее. Мы показали, показали. Но надавать вот заявления людей, которые люди просят, ответственно до за закону Украины, про захист персональных данных, прошу, не разглашивать мои персональные данные, закрывать информацию третьим особам. И я не имею права согласно законодательству Этой комиссии это предоставлять. Вообще ничего. Почему вообще? Я говорю за персональные данные, Владимир Васильевич. А документы. Все показали. Когда дают запросы официально. Они пришли мне пальцем то-то, то-то и то-то. Во-первых, есть законодательство, в конце концов. Там четко указано, что мы имеем право, что мы не имеем права. Все, что мы имеем по закону права, мы предоставляем, Владимир Васильевич. На данный момент у нас... 24? Да. Да 2016 уже данные раз 20 выдавались. Нет, там было у вас 14. 14 это которые работают. Штатное расписание это одно, Владимир Васильевич. Это люди, которых мы можем набрать согласно законодательству. А количество, которое работает, это совершенно другое. У нас работает 14 человек. Получается, зарплаты, правильно? Конечно. А те, которые на кладбище, они у вас в штате? Они у нас по праву цивильным договорам, все. Сейчас, на данный момент, вот перед тем работало было 7 человек. Сейчас работает 5. Один из которых уже как бы ушли. Вот так, они, количество их постоянно меняется в связи с сезоном, в связи с количеством работы. Люди получают э, заказ, вот, допустим, какая система. Надо выкопать могилу. Выбирается сотрудник, который, допустим, в данный момент э, в свободе не имеет заказа или там дополнительный. Он выполняет эту работу, это актируется, и он получает за это зарплату. Все, третьего не дано. То есть люди не получают зарплату за то, что они сидят на работе, они выполняют только ту заработу, которую выполнили. Все. Так вот эти 14, они в штате или по цивильно-правовым? По, по цивильно-правовым у нас получается говорю, количество 5-7. У нас количество людей э, колеблется. Оно может быть 12, может быть 14, может быть 13. Это в зависимости от необходимости. Постоянные, которые в штате, допустим, это, допустим, я, бухгалтер, кассир, э, сторожа, приемщик заказов. Все, все остальные у нас правила по правилам цивильным договорам. В последнем случае, когда не закупана могила, оказалось. По правилам цивильным договорам работал. Еще раз. Кто там виноват, когда не закупано? Э, работник, по которому был, был запрос по красной линии, когда зарплата, якобы говорили, с выплачена. Это он. Все, уже у него нету. Уже он заказы у нас не получит. Поскольку получилось вообще непонятно. Людям я разговаривал, все нормально было, все. Почему? То есть вечером, ну, во второй половине дня была закупка могилы, он один закапывал, он должен был с крест сделать могилку. Утром люди пришли, не закопано до конца. Это факт. После этого это было в течение полчаса все решено. Я том, что ну, проблем не было. Если бы была поставлена известность после пяти часов служба, что там не выкопано, то, ой, не закопано, вернее, то это, это, все было бы сделано сразу же. Ну, то есть этот работник, если он не сделал, или узнали бы так, ну, утром узнали, утром сразу это все сделали, в течение полчаса. Все, все, все нормально, с людьми все нормально, мы с людьми встречались, вопросов уже нету. Просто было да, пожелание к этому работнику, чтобы его больше не было, но его нет уже. Владимир Васильевич, это как кругом производственные вопросы, как и кругом происходит на любой работе. Как и у вас в исполкоме, не все работники бывало. Ошибка, Ошибка ваших сотрудников имеет последствия не материальные, но они очень сильно моральные имеют последствия для людей. Не Понимаете? Не Сергей Павлович. Конечно. Ошибки имеют разные но просто последствия. Я правильно понял, что вы на запросы даже городского головы документы финансовые не будете предоставлять. Почему? Вы мне ответили отказом. Вы мне ответили отказом. Почему, Почему отказом? Я написал, что так это... так что все иные документы надаются для поливирки. То есть люди приходят, любая комиссия. Мы предоставляли документы. То что письменно не давали, это отдельный разговор. Смотрите, когда вы просите деньги с бюджета, то вроде как вы, получается. как вроде вы как коммунальное предприятие. Когда вас хотят депутаты, которые должны голосовать за то, чтобы деньги вам выделить, вы им ничего не даете. Ладно бы там одна была Драгоморецкая, там было много людей, понимаете, Сергей Павлович? Сергей Павлович, у меня сидят руководители коммунальных предприятий, которые имеют стаж работы на руководящих, и у нас были с ними разные отношения, понимаете, в том числе, как у меня адвокаты были там с предприятием, ну, которым судили. Тем не менее, у меня с ними проблем нету, я вам сейчас честно говорю, Сергей Павлович. Ну нет проблем, там есть рабочие моменты, они вы себя снялись. У вас, вы то не даете, то я не хочу, вы нам денег не дали, это вы плохие. Но я же правду говорю, денег не дали ни на что. Ну три года я работаю, ни копейки бюджетных мы не получили. Если, так, если предприятие будет так себя вести, нам проще, нам проще эту услугу отдать тому предприятию, у которых она в статуте, уставе осталась. Я вам честно говорю. И забыть это вообще как кошмарный сон. И все. У них в статуте это есть. Это предприятие коммунальное, тоже самое и так далее. У них там и уборка будет уже, я думаю, все равно. После оперативной народы нам надала свой комментар Нелі Драгомерецька. С учетом того, что на городской оперативке сложилась такая ситуация и произошел такой диалог, я хочу дать небольшие объяснения по поводу той проверки, которая была депутатской комиссией, утвержденной сессией, проведена на КП Ритуальные услуги. Явилась в полном составе вся комиссия в количестве пяти человек. Зинченко, Ян, Кузьминский, Устименко и Головатый. Комиссия пришла на предприятие в 9 часов утра. Руководителя не было, его долго вызывали, в конце концов с горем пополам он явился. Документы нам никакие не были предоставлены. Изначально э, речь шла о том, что мы вообще пришли сюда незаконно, и мы никто. После определенных длительных переговоров нам дали э, документы, кассовые, кассовые документы за э, декабрь месяц. При рассмотрении этих документов, э, когда я дошла до э, ведомости на выплату грушовых коштев, не заработной оплаты, а грушовых коштев, мне было, было поставлено вину, что эту ведомость разрабатывала я. Это не так, но бог, бог с ним. У меня главный бухгалтер эти документы начала вырывать из рук, полностью вырывать. В итоге все закончилось тем, что документы нам так и не были предоставлены те, которые мы хотели увидеть, а увидеть мы хотели элементарные. На вопрос, есть ли копачи на предприятии, было сказано, что их нет. Значит, отсюда вытекает следующее, что на предприятии должны быть договора на копку могилы с подрядчиками. Значит, получается такая ситуация. Должен быть в обязательном порядке договор-заказ на копку могилы. Должны быть, должна быть там расшифровка, какие услуги. Это все в наличии есть. Дальше должен быть договор подряда на выполнение этих работ со сторонним организатором, юридическим, там, физическим лицом. Это не имеет значения. Должен быть акт выполненных работ и расходно-кассовый ордер, подтверждающий оплату согласно договору подряда. Этих документов на предприятии нет. Я не буду озвучивать цифры, которыми, э, которые знаю из э, рассказов людей, э, которые работали по этим договорам подряда, поскольку э, считаю это пока преждевременным. Но после всего этого, после того, когда эти документы не были предоставлены, мы э, сделали официальный запрос этих документов у предприятия за один квартал на сегодняшний день, мотивируя тем, что речь идет о персональных данных, документы эти не предоставлены. Предприятие коммунальное. И руководитель предприятия ведет себя достаточно вызывающе. И для меня, как тоже руководителя коммунального предприятия, это удивительно, поскольку информацию, которая... От него требовалось, не содержит никаких запрещених для городского совета, в частності для депутатів. Даних, якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Time.